обычный, очень обычный. Я читала котов-воителей. Сейчас читала. Ой. 2 читала. И, наконец, дочитала. Я очень загрустила и подумала. Хочу стать кошкой-воительницей! Чтобы быть как кошка-воительница, надо есть как кошка-воительница. А чтобы есть как кошка-воительница, надо питаться правильно. А чтобы питаться правильно, надо есть это. Это простейший лист бородатый. Его можно есть. Это виноградный лист, его можно есть. Не забудьте хорошо помыть и повторяйте это дома. Я его жую. Видите? Спустя 2 часа. Красота невозможно. Совет 2. Кошкам-воительницам и котам-воительницам можно есть сладкое. Но конфеты нельзя. Можно есть это. Это крыжовник. Немного кисловатый, но сладенький. Приятный. И еще совет 3. Надо быть в форме и всегда заниматься. Вы скажете, ну каникулы же, какие тут могут быть занятия? А такие: спорт. Спорт – это сила. Смотрите. Попробуйте почеканить мячик. А закрытыми глазами. А сколько сможете. А трюки, оп, улетел на место. А как же игра, которую играют все котята-воители? Вернее, еще не воители. Надо поймать мячик, и сделать можно больше трюков. Оп. Или хлопни много раз. Кто больше прохлопать? Я могу 5, по-моему. Ну, сейчас не выйдет, наверное. Или вот такой трюк. Оп, чеканить. Оп, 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 оп. Или удержать мячик на козырьке. О, да, это очень тяжело. А про футбол, баскетбол, волейбол я уже вообще молчу. Еще советики? Чтобы быть как кошка-воительница, вернее, кошкой-воительницей, надо читать. Просто читать. Открываем книгу и читаем. Прочитай книгу. Сделайте себе стимул. 2 дня или 3 дня вы будете кошкой-воительницей плюс отличницей. 5 с плюсом вам не помешает. Еще совет. Пишите.
Много-много-много-много листов пропишите слов. Я буду кошкой-воительницей, супер-кошка-воительница, кошка-воительница, я австралийская, я похожа на Иролику, у меня болит голова и так далее. Все, записывайте, получите денег. Не стесняйте осваивать навыки в разных играх. Вот такое йо-йо. Надернем, чтобы оно у вас в руку скатилось. Это бывает не всегда просто, это бывает очень тяжело иногда. Но этот навык можно отработать. Этот навык вам пригодится когда-нибудь, в какой-нибудь игре. Смотрите. Опа! И нужно снова вниз и снова вверх. Вот такая вот игра. Играйте в футбол. И вот еще хорошая игра. Надо кинуть потолок. Поймать! Опа! Это очень тяжело. Только смотри, чтобы в плюс не попал. Оп! Вау! Могу поймать 3 раза, я суперская кошечка. Я могу, оп, 1. Я могу 2. Я могу 3. Нет, не 3. Чуть-чуть не поймала. Усадить игру можно прыжками. Оп! Поспорьте с другом, просить. Он кто должен просить на одной ноге? И он должен пропрыгать на 2 ногах. Или на одной, или на другой, или вот так. Или просить вот так. Или просто помолчит. Еще совет. Не стесняйтесь на людях пить. Просто берите воду, когда вам станет жарко или хочется попить. Пейте. Когда вы думаете, человек такой странный на улице пьет. Пейте это. К тому же надо выпивать вот такую вот бутылочку в час. Человек на 80% состоит из воды. Примерно вот на сюда мне воды. Если считать от ног до сюда. Или вот до сюда, если считать от головы до ног. И тогда вы уже будете здоровыми всю жизнь. Если будете выпивать много воды. Смотрите, как выглядит человек, у которого 10% воды. Я хочу пить. Дайте, пожалуйста, попить, дайте. Как выглядит кошка? Ну, кошка-человек, у которого 20% воды. Хочу пить. Помогите. Как выглядит кошка, у которой 30% воды в организме? Вода. Я успею попить. Успею. Вы, в общем, понимаете. Как выглядит кошка, у которой 50% воды в организме? Дайте попить. Люблю воду. Помоги. У которых 60% воды в организме. Оп! Я не хочу пить, не хочу. Так. А вот так вот для человека, у которого 70% воды в организме. Он может ходить часами. Но его будет мучить жажда. Он будет брать и пить. Жажда будет выполняться, будет 80%. Это так человек выглядит хорошо. Хорошо себя чувствует, хорошо выглядит. Воду пьет часто, и поэтому, но по чуть-чуть. Смотрите. Водичку люблю, воду. Попить хочется что-то. Хорошая вода.
поиграем немного. Бить хочется снова. Летом будьте последним типом человека. 80%. Я сочинял рэп. Барабан, жизнь продлеет, пейте, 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 не забывайте пить. Глоток воды, доктор ушел, но потом пришел. Если немного вы не допьете, тогда вы уже помрете. Если будете много пить, будете очень долго жить. О-о! О-о! Если будете много пить, будете долго жить. Вкуснятина! Один. А теперь быстро набрали воду в стаканы и пейте. Я считаю до 5. Я считаю до 5. Не могу до 10. Раз, два, три, 4, 5. Буду проверять. Оп! Ты выпил воду? А ты? Ты не пил воду. Ты 100% не пил воду. Все-таки попил? Я все вижу, не пьешь. Так-то лучше. А теперь быстро ставьте лайки и пейте воду. О-о-о. Что-то с водой затянулось. Так что выпили вы теперь кошка и кот Вариты. Если выпьете полную бутылку, то будете предводителем. Если выпьете половину бутылки, то вы будете целителем. Если выпьете четвертую часть бутылки, вы воитель. Если выпьете 8-ую часть бутылки, то тогда вы будете оруженосцем. А если не будете пить, вы котенок. Мяу. Ну и кто вы, пишите в комментах. Удачи! С вами были кошки-лисы. Ставьте лайк.